Привет. Можно с тобой познакомиться? Меня зовут Виталик, а тебе я... До свидания. Ну, до свидания, так до свидания. А вот видишь, сразу пасану. А я люблю азартных мужчин. А я, я дуже азартный, да. Я, когда за кружкой гонюсь, я могу шесть кварталов пробежать. Зачем? Ну, ты что? Никогда не привязывала кошки к хвосту банку. Далик, я люблю серьезных азартных мужчин, которые ездят на дорогих машинах и играют в казино. Все, пока. Уэй! Да, за кошками бегать трудно, но за телочками все труднее. у нас такой одежды нельзя. Не да, вопрос, я могу снять. Нет, я имел в виду, у нас можно в казино только в смокинга. А, -а, -а я понял, это в школе, да, все в одной форме. Не вопрос. Оп, кручу, верчу, запутать хочу. А. Так. А. Поте, да, Блін. Як ти воно, ну, в тебе получається? Ти що? Тренуєшся кожен день, чи що? Ти що, думаєш, я свій айфон на пенсію купила? <шит> что, Теперь нормально? Да, так хорошо. Вот тоже. Правда, у меня есть майка рвана, но я ее никому показывать не буду. Покажите, что у вас здесь. Где? Здесь. Это подхода. Просто надеюсь, может, я тут встречу телочку, которая наконец-то согласится. Я всегда ее Но пока что-то не везет. Откуда у вас смокинг? Я его взял в дом, а на маркете Здравствуйте. Здрасте. Добро пожаловать в наше казино. Вот, пожалуйста, коньяк, который делают во Франции специально для нашего казино. Я в Франции. Наверное, в Одессе. Э -э, ну, в Одессе, но специально для нашего казино. И вот, пожалуйста, сигара, которые нам привозят с Кубы. <соргут> с Кубы? Максимум с Зашкова. Вижу, вы разбираетесь в сигарах. А, тогда у нас сегодня акция. Возьмите две бесплатные фишки, которые вы можете использовать, как вам захочется. <соргут> а фишки для их штампуют в Киеве, на борщаге. ты, правда, сказали. Может, на брундельцах? Понятно. Здравствуйте. Здравствуйте. Хотели бы сыграть в игровых автоматах? О, да, я люблю играть в игровые автоматы. Где у вас тут самолетики, карате, стрелялки? Давайте пройдите, может, попробуйте тогда. Можно. Я извиняюсь. Я, наверное, что-то там поломал. Все время сыплятся монетки. Я вас поздравляю. Черт, У меня день рождения в марте. Я вас поздравляю с выигрышем. Соберите теперь свои жетоны, обменяйте их на более крупные, и вы можете играть в Black <реклама> И козырный туз Все, я выиграла. Теперь твоя квартира моя. Обана, обана, обана. Чи, Чи, бачив? Івівна, якщо тепер моя квартира, твоя, то можна, я у тебе поживу німноженку. Ти знаєш, що я не люблю квартирантів. А, 20. Такого я еще не видел. Пожалуйста, делаем ставки. Так, а ну дайте я в тю фигу Что тут надо рубить? Выбираете число и ставите на него. Ставить можно на красное и черное. А на синей или желтой? К сожалению, таких цветов здесь нет. А зеленый? Зеленая есть. Это зеро. Ну тогда все на зеро. На! Новичкам и дурачкам, как говорится, везде. А вы? Я новичок. Ну что? Класс. Так, а можно на значки или на солдатики играть, потому что я уже не знаю, что с этими плазмасками дело. Ух ты! я вижу, солидный человек, да? А чем вы зарабатываете, простите? Я? Я почки продаю. Вы торгуете варнами? Нет. Почки с липой весной собираю и в аптеку продаю. А -а -а. И много зарабатываете? Ну, так. Я просто трачусь меньше. Ну, у вас же есть, да, и жена, и любовница? Хуже. Мама. 35 вместе. Ой. А что вы так на них, дивитесь, Что нравятся эти Хочешь, я тебе подарю? Да, я все выиграю. Да. Хочу. Ого. Mm. Oh -oh. no. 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 oh -oh. сколько Но. можно туда Но. Спасибо. Yeah. Mm. А я, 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 я вибачаюся. Та-да. Скажіть, а у вас є така гра, щоб на штирі кульця кидати? Вибачте, але у нас такого немає. Ммм, жалко. Я просто так в лунопаркі зайцями граю. І напослідок, Євгенія, на ось собі шістьорку і ту собі на пахуни. На! <рек> <рек> Чупово, не був Ніхто не має знати, що я подполковник СБУ. Пахне. <рек> <рек> Ах, да, ну да? Да. я обращайся к старшему по а? Звеняйте, товарищ генерал. Поднял. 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 А я бачу, як на заправке бензин природным способом разбавляли. Это я просто, чтобы запомнить эту неловкое молчание. Поднял. Пас. Подождите, а що, Можно пасануть? Я думал, что время надо поднимать. Если у вас плохая карта, можете сделать пас. Пас. Ну, в мене, конечно, погано, но ради прикола. Поднял. Каре. Класс! Четыре челочки в меня А в мене какая-то ерунда. Даже вальта нема. Да, но у вас стрит-флэш. И что теперь? Что я что то должен доплатить? Нет, это все ваше. А? Я выиграл? Класс! Профессионал кусит по дурачкам. Спасибо, конечно, но а что я с теми пластмассами буду рубить? Хорошо, у нас такой хороший большой выигрыш, да. Да, не переживайте, я директор этого казино. Вы можете фишечки оставить здесь на столе. Пойдемте ко мне в кабинет, победим. Мы там все оформим, не переживайте. Здрасте. Здрасте. Что такое? Здрасте. Здравствуйте. Виталик, вы темная лошадка. А у вас нет никакой информации в нашей базе. Скажите честно, где вы раньше играли? Ну, а, в основном у себя. Я же говорю, я знаю. У себя где? во дворе. Иногда с ребятами бегали за гаражи, иногда на пустили. там где плиты лежат. Ну что, за дурака меня принимаете, что ли? Виталик, давайте по-хорошему. Расскажите нам свою методику. Секрет свой откройте. Не расскажу, это тайна. Виталик, вы не с теми связались. Так, все, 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 я понял, шутка, шутка. Секрет простый. Все, в мене такая штука, она принесет счастье. Фу ты! <сёк> Парни, перекройте ему доступ ко всем нашим землям. Э-э, а можно в магазин в нашем доме я буду ходить? А в магазин откройте ему доступ. И все равно одно условие, чтобы моя мама никогда не узнала, что я играю в казино. Потому что тогда она оторвет и вам, и вам, и даже вам. Слышали? Вчера вечером на переезде панду поездом сбила. Это, которая на прошлой неделе у нас 100 тысяч Она самая. Ну что ж, где-то выигрываешь где и проигрываешь. Ага. Да. <laughs> ну видимо. Привет! Привет, Виталька. Я став в дуже азарт. Ну, сыграй мной в карте в 20 дней. Ага. Хорошо. Только если выиграю я, то ты больше. Никогда ко мне не подойдешь. Ладно, иди. Давай. Давай. На. Земли. Еще. На. Двадцать. Давайте, тиблу. Ну что, готовы исполнить мои желания? Какое желание? Я об этом сразу подумал, как только тебя побачил. и три раза про кукарекой. Давай, давай. Теперь у меня будет колода карт. Кто есть туз, кто есть шестерка. Мне лично нравятся дамы, а сам я курочеру, хотя иногда веду себя как валет.